Да? Отлично. Это хорошо. Это замечательно. Включил, блядь. Да, грибы есть. Иваныч говорит, никого не было. Так что собираем. По рации передают. А? Чё? Пока не видел. Мокренько. Надо сапоги одевать. Есть. Припрятанный, Иваныч. Ты? Да, конечно. Пока что не густо, но уже начало положено.
Да, ветка капец. Опа. Да, красота, мы сегодня успели, прям смотри. Ага. Да, влаги маловато, дождик бы. А ты на средние смотришь деревья? Ну, серой рядовки нет уже, да, отошла, видимо. Тут срезанные, но не знаю, давненько срезанные. Не свежие, давно. Наверное, отошли уже серые, да. Это знаешь, можно будет, мы с Шевченковского аж оттуда будем ехать. И заехать в Крутую посмотреть. Есть там что? Нашел? Не режь, дай посмотреть. Да, я сниму, они уже большие. Ну. Да. Ну. Да, не матюкайся. YouTube тебе этого не простит. Подписчики на YouTube скажут, что там за... Так, тут срезанные. Но срезанные давненько. Значит, ближайшие... Ну... Да никого не было, да. Да, там срезы старые, сухие уже.
такое мы не берем. Собираем, Кирюх, потихоньку вешенку. Вроде никого не было. Веток? Да веток полно. Еще и паутина. Что? Да? Где-то попадаются, значит, еще. Заросло все, капец. Веток этих. О. Так. Есть вешеночка. Я парочку. Да. Ага. Потом разузнали, видимо. О, Иваныч, ты упадешь. Ты упадешь. Такая красота. Вообще. Блин. Это надо запечатлить обязательно. Просто красота. Замечательно. Мы сегодня попали. Еще никого не было на этих местах. Просто отлично. Маскируем, прячем, чтобы в следующий раз вернуться
и собрать еще. Вот уже ни много ни мало, но есть. Хорошо, что осень у нас выдалась довольно теплая. Сегодня у нас 22 ноября, а погодка просто шепчет. Как это ты пропустил тут, а? Ёлки-палки. Учитель. Ученик превзошел учителя. Так вот. Ты там пропустил чуть-чуть. А там? Ну, небольшие. Стареешь. Ну вот. Такая красота. Да? Нет. Открытая. Ну да. Есть? Серая? Хорошо. Что-то опять нету. Мало влаги.
Тут срезанная, но уже давненько высохли. Так, надоело по этим веткам уже прорываться. Никого. Выход к речке. Что там есть? Не. Изрезаны с краю, да. Ну я первый увидел. Это ты в ту сторону, ты в длинную сторону заходишь, конечно. Погрызанные, гля. Погрызанные не берем. Ладно, я с тобой поделюсь потом. Ну вот, нашел же. Что, идем туда, на ту сторону теперь? Там мы уже пришли. Сейчас я ему скажу. Кирюх, ну мы уже дошли до до пруда, до сюда. Можешь сюда ехать, если что. Мы идем дальше. А, ну как обратно будем идти, да. Собака. Блин, они хлеба шли. Говорю, как обратно будем идти. Маякну. Вот там, блин. Песик. Вон пенек, видишь? Мы с собой не взяли ничего. Чего там? Вон дерево, видишь, по нему вырезано. Может, по нему и будет. Вот там? Ну? Да нет, ничего тут. Малюсенькие там. Только начинают, понял? Нет у нас с собой ничего, песик. Давай, ты оттуда, я отсюда пойду.
Интересно, под дубом есть кто? Немножко мы не успели, точнее не увидели. Под дубовики были. И они уже сгнили. Не успели мы собрать их. В другой раз. Я тут. Чё? Он говорит, когда будете к концу подходить, наберете. О, тут распил идет, глянь. Пиляют. А вон, посмотри, пенек, а на нем мицелий поет. С тобой. Вон какой-то мицелий сверху. Беленький. Либо ТСЖ похож. Либо что-то другое. Жарко, капец. Я уже упарился весь. Смотри, тут малыши. Малыши здесь я прикрыл. Да. Маленькие, только начали вылазить, я припрятал их. Чуть голова не сделала ноги. Устал? Эта часть, да, как-то тут поменьше, мне кажется, всегда. Сухо, да. Мало влаги, мало грибов. Но тем не менее лукошка почти полная.
Так. Я нашел чуть-чуть. Коричневенькая такая красивая. Да? Может, тут были, а там не дошли? Вот до той посадки. Так. Есть красота. А? А? Нашел? Ты нашел? Ну, я тоже немного есть. Да не, неплохо сегодня. Нормально. Лопухов? Да зачем? Большие, они вкусные. Я большие оставляю там, знаешь, на котлеты, их там можно с фаршем замешать. Вот маленькие. Это уже другой разговор. Да веток вообще полно. Полно. Так, тут никого. Фух. Жар. Вот такая красота. Не ругайся. Такая красота. Кстати, припрятанные были. Забираем. Обычно ты больше меня собираешь, а сегодня я. Ученик превзошел учителя. Ты же меня в это привел. Красота. Ну что ж, вот такой у нас сегодня результат. Ни много ни мало, но приятно. Всем добра.